Василий, салам алейкум. Как дела? Как здоровье? Че нового у вас-то? У нас вроде все пока нормально. Вот 2 июня мы закончили, вот суданку посеяли. Вот это наш результат. Катушкой 1 раз полили полностью полю. Теперь ждем вот 2 раз. Через дней 10, наверное, польем еще. Так. Осындай болу керек.
Hani su koyu şerif. Atış fotoğrafı. Все, жарай. Вот это платили первый и третий суданка, а в середине, который отправила, это кукуруза.